Железнодорожные билеты с 1 ноября будут продавать по новой схеме по мере заполнения вагонов. В Укрзалезнете объясняют, вынуждены прибегнуть к этому, поскольку поезда нередко отправляются в путь полупустыми. А с новыми правилами незаполненные вагоны можно будет отцепить и пустить, например, на более востребованные направления. Однако пассажиры возмущены. Купить места на нижних полках теперь станет гораздо сложнее. В железнодорожных новациях разбирался Максим Урлапов. Новое правило продажи билетов – это ноу-хау. В говорят, придумали схему сами, ни в одной из стран мира она не действует. С ноября пассажиры не смогут купить билеты в следующем вагоне, пока еще остается больше 9 свободных мест в предыдущем. Хочешь нижнюю полку, а тебе не дают, бо треба верхнюю заполнить. Для людей все делается правило, да? Дуже добре. Будем ждать, когда ведут в дию их своей комплексию я не можу вылезти на верхнюю полку тому мне принципово вибрати нижнюю полку є люди хвори які им потрібно їхати швидко добраться до места с получения а верхня полка для них це дуже высоко на экране перед кассиром схема поезда здесь видно какие места свободны какие заняты вот маршрутки донецк люди как обычно раскупили нижние полки по всему поезду лишь когда они закончились стали соглашаться на верхние. Но все верхние места продать зачастую не удается, говорят в Укрзалезнице. Отцепить вагоны тоже нельзя, ведь там уже раскуплены нижние полки. В результате возим воздух, сетуют ведомстве. Дескать, работают себе в ущерб. Лишь с начала этого года оценили свои убытки в 2 миллиарда гривен. Это делается для экономии, чтобы поезда каждый раз не ездили полупустыми. С новой системой продажи билетов лишними каждый раз будут оказываться по одному или даже по несколько вагонов в составе. Уверены в Укрзалезнице. Их можно будет отцепить и направить на те маршруты, где вагонов наоборот не хватает. В Укрзалезнице уверенность в введением новых правил нижние места купить станет наоборот проще. Если человек будет напрочь отказываться от верхней полки, вот что ему предложит кассир. Кажуть, що почекати пару хвилин, що відкриється продаж в іншому вагоні. Але ж в будь-якому випадку вона це місце відтримує. Пасажир має гарантію, що він нижнє місце все-таки купить. не От Ждати, поки їх купить, хтось другой. І в у указ виростуть ще більше. Максим Урлапов, Сергій Дубінін, Максим Чеблін.